А скажите, за, ну, из какой вы организации и какие требования ваши? Нет. Пу пусть, скажут хотя бы в двух словах, за что они, за что вы боретесь. Какие ваши требования, скажите. Чего требуете? Против чего? Или за кого? Вы что-то что кричали? Хорошо, был вопрос, цена вопроса. За сколько стоит? Не, ну я же честно разговаривать. Какая цель вашего стояния здесь? А Кличко причем? чем я едет. Где кто, кто написал этот плакат? Кто написал этот плакат? Кто из вас может? Не, ребята, вы же не прячьтесь. Вот скажи, ты написал, что Кличко бандит? Расскажи. Не писал этот плакат. А что ты его держишь? Никак почему без комментариев? А сколько денег тебе дали, чтобы его подержать? Как тебя зовут? Я... Ну скажи, как Я тебя зовут? Жив... Да? А как тебя зовут? Ты тоже не хочешь сказать? Хорошо. Спорт, алкоголь – это равно удар. Так, ну расскажи, где у нас алкоголь где удар? Где спорт? Ты спортом занимаешься? Да. Как тебя зовут? Ваня. Как? Ваня. Ваня. Фамилия твоя? Иванченко. А ты где живешь? Да. А, ты же знаешь, что спортом и алкоголем две вещи несовместимы. Да. да. Ну, вот. да. Ты писал плакат? Нет. <говорит> Дали поддержать? Да. Сколько заплатили? Все не Я не пока что не заплатили. Еще не заплатили? <говорит> Дивись, ну нужно, чтобы заплатили. Если <говорит> не будут платить, бери меня с собой. Мы вдвоем пойдем, скажем, ты работал, держал эти плакаты, но ты на гроши не заплатил. Так что можете сейчас пойти, звер... звер... вернуться. Да. Как я зовут? Саша, у меня твоя отход и одесит? Понятно. Тоже не писал этот А? Не писал? Тоже держишь? Деньги тоже не заплатили еще. Блин. Ребята, смотрите, если не будут вовремя платить деньги, вы обращайтесь ко мне вместе, пойдем выбивать. Хорошо? Договорились? Но, чтобы вас не обвиняли, вы стойте дальше, держите, то есть до конца вы должны отработать. Так, бандиты, бандиси. Смотри, так вот. Борец бандитизма. Посмотрели последний бой? последний. пару плакатов. Вы знаете, кто я такой? Откуда знаете? Вы увидели. видели? А телевизору. А что я там по а телевизору делал? фоксировал Гимн Украины играл? В какой стране? Не помнишь? Америка, наверное, была. Не помнишь? А спортом занимаешься? Тоже футбол. Сможешь? Сможете? Так, слушай, скажи, Украине чемпионы нужны? Нужны, Какие-никакие? Которые а где... на мью А кто говорит на Кто говорит на мью Скажи, ну ты же Ребята, мы же хотим сказать, чтобы Кто рекламирует на него? Давайте сразу. Я тоже зарабатывал Когда каникулы были, я экскурсоводом работал. Но дети из других приезжали, показывал им город Киев, экскурсовод народ. Ну, сейчас, если, наверное, экскурсовода нет, можно можем зарабатывать. Хорошо учишься в школе? Оценки? 5, 50? 78. Молодец. Хорошо.